Памятные для молодоженов кадры снимает свадебный оператор. Брошенный невестой букет летит в воду, и вдруг в объектив камеры попадает мужчина, который провалился под лед. Девочка стоит, плачет, кричит, на ее глазах кто не такие. Гости, не раздумывая, бросаются на помощь утопающему. Он пытается выбраться из плыни, но безуспешно. Намокшая одежда камнем тянет вниз. Тонкий лед крошится под руками. Его затягивало. Он уже практически по шейку был в воде, потому что лабу, знаете, то, что течение очень сильное, его уже под лед. Он, в принципе, только на руках уже кое-как держался. Оставшиеся на мосту переживают за своих приятелей. Лед слишком тонкий и может не выдержать веса взрослого человека. Молодые люди быстро соображают, находят бревна и начинают подсовывать тонущему мужчине. Ложись, ложись на лед! Проверенная годами методика не подводит и в этот раз. Мужчине удается опереться о корягу и подтянуться из воды. Полено подтолкнули, он схватился за него, уже как-то начал карабкаться. И потом он, когда начал, пытался вылазить, лед все равно ломался. Мужчина выбрался. Продрогшему и промокшему до нитки дали горячительный напиток, посадили в свадебную машину и отвезли домой. Дмитрий даже не заболел о своем мокром деле вспоминать не любит и избегает контактов с прессой. Я об этой ситуации совершенно ничего не знала, в этот момент я находилась на работе. И мне об этом очень долго никто не говорил. Но приезжали ваши люди с камерой, и когда я спросила мужа, в чем дело, ему просто пришлось это рассказать. Оказывается, на тонкий лед муж Валентины вышел, решив поближе рассмотреть свадьбу. Но Валентина за такой детский поступок зла на него уже не держит. Спасибо тем людям, которые там оказались. Я очень-очень благодарна. Я готова повторять это сто раз.